Thank you. Четыре из пяти комбайнов и тракторов в Украине давно выработали свой ресурс, но заменить их новой техникой весьма проблематично, несмотря на то, что Украина является одним из лидеров по производству сельхозтехники. По данным Минапк, в прошлом году аграрии обновили свой технический парк почти на 4 миллиарда гривен. Однако 85% купленной техники составил импорт поддержанных машин. Причина простая. Из-за проблем с кредитованием аграрии не могут позволить себе качественные новые аналоги. Как результат, в Украине растет доля импортных поддержанных сельхозмашин. При этом отечественные производители высококачественной агротехники на экспорт отправляют больше продукции, чем поставляют на внутренний рынок. Изменить ситуацию можно, считают эксперты. Для развития собственного производства аграрно-промышленный комплекс Украины нуждается в инвестициях в инфраструктуру, технологии и оборудование. Второй важный фактор квалифицированные специалисты. Сегодня агропромышленная отрасль укомплектована специалистами в сфере агрономии и сельхозмашиностроения лишь на 50%. Именно для подготовки таких необходимых специалистов на базе Национального университета биоресурсов и природопользования Кировоградский завод Львовти открыл лабораторию почвообрабатывающих и посевных машин. Лаборатория станет местом практической подготовки будущих инженеров, которые смогут проектировать, производить и обслуживать современные сельскохозяйственные машины. Для студентов это дополнительный плюс, поскольку им не нужно где-то искать в книжках и видеть это всего лишь на картинках, поскольку не у всех, увы, не у всех инженеров бывает пространственное мышление хорошо развито то есть студенту учиться достаточно бывает некомфортно в лаборатории мы видим наглядные примеры которые используются и усовершенствоваться с каждым днем то что сегодня институт готовит да то есть мы готовы сегодня использовать брать этих специалистов если что мы готовы даже доучивать увы престиж таких необходимых технических специальностей у нас в стране почти на нуле Що Что делать, щоб сьогоднішні випускники захотіли обучатися в цим знает ректор Національного аграрного університету Станіслав Николаенко. Тут потрібен взаємний рух, не тільки, скажімо, підприємство пропонує, університет забезпечує якість теоретичної підготовки. Ще потрібно, щоб юнаки й дівчата хотіли навчатися, хотіли здобувати знання. Бо сьогодні тренд. розведку, скажем, европейского освіти, он такой, хочешь жить, умей навчатись. То есть умение навчаться все жизнь, это сегодня перепуска в Даже получив должное образование и пройдя практику на хорошей технике, студенты неизбежно столкнутся с проблемой трудоустройства. И здесь отечественные работодатели тоже готовы поддержать молодых специалистов. Ведь сегодня не все зависит от зарплаты, утверждает Сергей Калапа. Мы на самом деле готовы сегодня Сегодня вот на самом деле только начинается этот процесс. Это наши первые шаги, которые мы надеемся, будут для нас результативны, потому что действительно успех страны зависит от того, что она может производить. Вместе с тем, подход профтехобразования в Украине необходимо менять на законодательном уровне, считает Родион Калышка, директор департамента развития трудового потенциала Федерации работодателей Украины. Такого уровня сотрудничества, когда бизнес напрямую приходит в учебное заведение, предоставляет мощности для того, чтобы готовить специалистов не только для себя но и для страны в целом, это, безусловно, редкость сегодня. Такие примеры, когда бизнес приходит в институт, в университет, показывает, насколько ему нужны, какие ему нужны специалисты, какого уровня, и еще и делает для этого такие взносы, такие, передает такое оборудование, безусловно, скажется позитивно на улучшение имиджа в обществе, улучшение молодежи к такого рода профессии. Развитие агропромышленного сектора повысит конкурентоспособность Украины на мировых рынках и вернет нам гордое звание житницы Европы. Для этого необходимо объединение усилий бизнеса и науки и поддержка этой работы правительством.